Анатолий Александрович, просто новость Бомба сегодня пришла по теме, которая интересует, естественно, сейчас более всего всех русских людей в широком смысле слова. А именно глава Донецкой Народной Республики Александр Захарченко на специально созданной пресс-конференции в Донецке заявил о создании в Донбассе нового государства Малороссии. В Малороссии объединятся Донецкая и Луганская народные республики, как я понимаю, это для начала. Захарченко представил в Донецке соответствующий конституционный акт. Это будет государство с собственным флагом, конституцией и столицей в Донецке, которая является правоприемником Украины. Кстати, флаг. Это флаг Богдана Хмельницкого. Вот цитата из Захарченко. «Мы согласны в том, что новое государство будет называться Россия, так как само название Украины дискредитировало себя». Он добавил, что город Киев останется историко-культурным центром без статуса столичного города. Вот У меня, конечно, есть по этому поводу суждение, но я пока придержу его про себя. Мне хотелось бы услышать ваше мнение. Прежде всего, я полностью согласен с Захарченко. В том, что э, название Украина дискредитировано, причем дискредитировано по сути в момент своего появления, ибо не может же серьезное государство называться окраиной, еще бы обочиной, назвали. Термин окраина применялся неоднократно и всегда именно к различным периферийным землям. Помню, что Москва долгое время входила во Владимирскую окраину Руси. Да, называли еще Залесская Украина в летописях. Да. Кроме того, также, несомненно, дискредитирована сама концепция «Украина не Россия». Ибо мало того, что этот тезис неверен в чисто э, культурном отношении, он еще доказал свою преступную сущность. Ибо под лозунгом «Украина не Россия» совершено неимоверное множество преступлений против русского большинства жителей Украины. Причем преступления эти совершались в разной исторические эпохи, то есть невозможно их списывать на какие-то текущие обстоятельства, понятно, что в данном случае сама идея очевидным образом преступна. Но что касается предложения, осуществленного сегодня в Донецке, то я бы пошел дальше. А именно, если уж мы признаем преступной саму идею отдельности Украины, признаем неприемлемым название Украина, то, очевидно, есть смысл признать, что Малая Русь – это неотъемлемая часть сия Руси, так же, как и Русь Великая. И говорить не об отдельном государстве Малая Русь, а об одной из частей Руси, и ставить сразу же, буквально после учреждения этого государства, вопрос о русском государственном единстве как таковом. Я понимаю, что в нынешних обстоятельствах заявление о предстоящем воссоединении всей Руси будет нашими политическими конкурентами объявлено очередной имперской амбицией Москвы. Но, в конце концов, до каких пор мы будем, планируя собственные действия, оглядываться на то, что о нас говорят наши противники? Они от того, что мы на них оглядываемся, добрее к нам не становятся. Вспомним хотя бы нынешнюю опупею с санкциями против России. Эти санкции каждый раз, когда мы выполняем какое-нибудь из требований наших конкурентов, они немедленно придумывают новое, чтобы оставить санкции неизменны. Поэтому мне кажется, что давным-давно пора нам делать то, что мы сами считаем нужным, а не то, что может произвести благоприятное впечатление на наших врагов. Как известно, самое благоприятное впечатление на врага производят наши трупы. И я надеюсь, что мы все-таки еще не дошли до того, чтобы радовать врагов таким зрелищем. Что касается нового государства Малая Русь, я, естественно, приветствую эту новую, более тесную форму интеграции Юго-Запада Руси. Я очень рад, что в этой интеграции – сейчас участвовали представители практически всех регионов моей малой родины. Но я полагаю, что это лишь первый шаг по пути реинтеграции. За ним должны последовать еще многие шаги. И главное, должна быть эта цель заявлена как конечно и стратегическое Малороссия к тому же я предвосхищаю нападки здесь каких-то украинофильствующих наших порой и сограждан это не оскорбление сейчас будут говорить что Захарченко оскорбляет могучую Украину заменяя ее название на Малороссия нет в славянском языке в применении к названию страны это наоборот очень большой комплимент это значит корневая Россия, изначальная Россия, так же, как Малая Польша, в отличие от других польских провинций. То есть символы, на мой взгляд, выбраны правильно. Что касается термина «малая Русь», «малая Польша» и так далее, это, строго говоря, еще греческая традиция именования. Именно греки ввели в употребление слово «малая как указание на изначальную территорию. Так что тут традиция в высшей степени давняя и почтенная. Как вам представляется, то, что говорит Захарченко, это ведь в принципе открытый проект. Мне кажется, что вот это на самом деле должно вызвать уже не смешки, а страх в другом стане. То есть и слабожанщина, да? и ваша родная Одещина. Все открыто для приема в эту Малороссию. Или вы думаете, таких мыслей у Захарченко нет? Нет, естественно, такие мысли есть. Уже сам факт присутствия на конференции представителей множества регионов вполне однозначно указывает на то, что речь идет о грядущем воссоединении всех исторических э, земель Юго-Запада Руси. И я надеюсь, что следующим этапом, как я уже говорил, будет воссоединение всей Руси. То, что об этом пока не сказано, ну так будем ждать следующих новостей. Ну а что касается государственности э, со столицей в Киеве, то это государство кончилось 22 февраля 2014 года. Не буду вдаваться в технические подробности. Скажу только, что уже после самого факта государственного переворота террористы, захватившие тогда Киев, предприняли очень много хитроумных юридических маневров для того, чтобы сделать всю свою дальнейшую деятельность юридически ничтожной. И ни одно из решений, принятых в Киеве, начиная с 22 февраля 2014 года, не имеет никакой юридической силы и, в принципе, не может ее иметь. Повторяю, это связано даже не с самим фактом переворота, хотя и его было бы достаточно. Это связано с последующими действиями киевских террористов. Они очень тщательно и многократно делали то, что необходимо для того, чтобы сделать всю их деятельность абсолютно юридически ничтожной. Государственности на Украине, начиная с 22 февраля 2014 года, в принципе нет. И учреждение сперва Донецкой и Луганской республик, а вот сейчас государство... Малороссия, они имеют абсолютно законную силу, хотя бы потому, что нет юридического субъекта, способного оспорить эти акты. И даже больше того, по-моему, Анатолий Александрович, ведь раз Донецкая и Луганская области законными парламентами, избранными по абсолютно законным основаниям законного государства, не признали. Государственный переворот, получается, что они значительно более законны, чем власть, пришедшая в результате переворота. Да, именно так. Вообще, все происходящее последние годы в мире выглядит с точки зрения международного права, мягко говоря, странно. А именно, регулярно по всему свету объявляются законными деяния, очевидным образом противоречащие международному праву, и также регулярно объявляются незаконными действия, строго соответствующие этому праву. И поскольку во главе этого извращения законности стоят Соединенные государства Америки, то, полагаю, они довольно скоро, по крайней мере, скоро по историческим меркам, добьются признания самих Соединенных Государств преступной группировкой террористической направленности. Кстати, еще ложка масла в нашу кашу. Государственными языками Малороссии названы русский и малороссийский. Для меня это очень знаково и важно, потому что меня, честно говоря, корежило, начиная с 91-го года, когда я слышал про даже не украинский, а украинский язык, это ударение просто непостижимо ну, да. и когда я видел как какие-то люди говорящие на плохом суржике на таком ну очень понятном но смешном смешанном диалекте пускались в эфиры наших телеканалов под субтитры где нам значит переводили что ниш это нож силь это соль да. вот и мы должны ну, были я... делать вид что это отдельный язык вот я уточню в лингвистике нет единого формального мнения о том, как отличить разные перед нами языки или диалекты одного языка. Но на неформальном уровне самый надежный критерий ⁇ это синтаксис, то есть правило построения фраз из слов, слов из компонентов и так далее. Если синтаксис один и тот же, то это один язык, независимо от того, насколько различаются словарь. Например, словарь блатной тени естественно, очень не похож на общерусский. Но это же не основание считать блатную феню отдельным языком. Все понимают ее для того и сочиняли, чтобы человеку со стороны, так сказать, она была непонятна, но тем не менее синтаксис там обычный русский, значит это один из диалектов русского языка. Так вот, по синтаксису украинский язык это один из деревенских диалектов русского языка. Деревенских, поскольку во всех языках мира существуют довольно ощутимые различия между бобарами города и села. Не буду вдаваться в подробности, почему это так, но сам факт известен. И это именно диалект. Но важно еще и то, что этот диалект построен на основе множества реально бытующих южнорусских говоров. Именно эти реальные говоры объявили Суржиком, то есть дословно смесь пшеницы с рожью. Именно это реально бытующие говоры, а то, что нынче велено называть украинским языком, это искусственная разработка на базе этих естественных говоров. Поэтому то, что сейчас называют суржиком, это как раз и есть живая речь, а то, что называют украинским языком, это искусственная разработка на основе этой живой речи. Кстати, я могу подтвердить ваши слова. Я полжизни, начиная с детства, буквально с рождения, провел в Украинской Советской Социалистической Республике, в Сумской области, где жила моя бабушка. Поэтому, естественно, я очень хорошо знаю и деревенские диалекты того региона в городах, кстати, что в Полтаве, что в Сумах, что в Харькове, что вот в моей Ахтырке всегда говорили по-русски практически стопроцентно. В деревнях говорили на очень близких диалектах, о которых вы сейчас рассказали. Так вот, их я прекрасно понимал, естественно, и общался, и сам до сих пор могу на них изъясняться. Вот. Но ну, когда я стал включать, уже начиная с 90-х, государственное радио Украины, проезжая по ней, то там я, выросший, казалось бы, там не понимал почти ничего. У меня такое ощущение, что не понимали и дикторы, на какой-то безумной смеси польских и тюркских слов они говорили. И, по-моему, единственная задача этого нового словообразования было только чтобы не было одних корней с великорусскими наречиями. Ну, это искусственный бред, и, как мне кажется, как все искусственно, он обречен на поражение, что уже, наконец, впервые хотя бы зафиксировано в том документе, который мы обсуждаем. Процесс порождения новых корней по принципу лишь бы не как у остальных русских, продолжаются по сей день. И вот недавно случился очень колоритный пример. Решили, что негоже называть музыкальные коллективы словом «группа», потому что так их называют клятые москали. Но беда в том, что слово «группа» Общеевропейское, но ну, не помню точно, то ли германского, то ли э, романского происхождения, но в любом случае оно употребляется по всей Европе. И не удалось подобрать в каких-нибудь европейских языках другое слово с тем же значением. Но нашли потрясающий выход из положения. Сейчас, начиная со времен президента Ющенко велено называть музыкальные коллективы словом гурт, то есть стадо самих музыкантов по этому поводу, естественно, никто спрашивать не стал. Да, это отдельная тема. Порой безумно смешная. Заменили презерватив на Гомо Тютюрник. Короче говоря, да. это все, так сказать, один сплошной гомоцитюрник. Это новое украинское словообразование. Так что отрадно, что здесь, наконец-то, вот эти вот маски сброшены, конечно, и по поводу языка, и по поводу государственности, и по поводу названия, и по поводу флага, и по поводу законности. Очень многое верно названо, безусловно, на пресс-конференции Захарченко. И у меня последний вопрос, но, может быть, он очень важный именно для текущей, так сказать, не какой-то глубоко исторической или глубоко футурологической перспективы. Дело в том, что, как вам кажется, Захарченко управляемый все-таки персонаж новой истории, и то, что он вот совершает такой акт, было хоть в какой-то степени согласовано, ну, хотя бы на уровне администрации президента России, это ведь важно. В конце концов, каждый из нас в той или иной мере управляемый, хотя бы в том смысле, что должен оглядываться на текущие обстоятельства, чтобы его действия не оказались сорваны сразу же. Но мне лично кажется, что в данном случае Захарченко действует, опираясь не столько на какие-то согласования с Москвой, сколько на собственное понимание текущих обстоятельств. Даже если действительно это решение согласовано, то продиктовано оно уж точно не из администрации президента, а продиктовано какими-то текущими обстоятельствами, которые видны именно на месте, а не где-нибудь за рубежом пусть даже таким условным рубежом.